Нужно использовать, чтобы перевести перенести снег. Окей, okay. где можно найти снег? На ел теле видео как меня. Позвольте мне понадобиться и появится снег. Окей. Нет. Это снег. Позвольте вот так Потребуем. Перекрашивание луны могло бы стать решением, но вам нужно кисть. Язык можно использовать как кисть, но где найти краску? Я знаю, где найти краску. С обратной стороны кваркворы Дорогой, у вас есть ветра. Так найдите правильное сочетание. Окей. Okay. Да. Кстати, банки с красками разъединяются. Гуждение красный и желтый, червоный.

Странно. а я не хочу оружие. <свист> я не хочу сюда. Что это <свист> Чуть не. 出发。 Идите правильное сочетание. И предлагает она черный ниток. Желтый. Неужели это желтый? Какое прекрасное полнолуние. Здесь игра ничего не работает. Что дальше? Конфетка дальше. Дальше вроде конфеточка. Здесь игра ничего не происходит. Как ты можешь пойти и писать, что ты сам рак? Ну да, як цукерка. А твой поедет. Конечно. Я понял, нам потребуется червоный кулек, а не... Блин, я проглотался уже. Кем я тут опен, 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 опен. И мне тут, опа, на полгодины, вот и всё. И это похоже на цукерку, по-вашему. Но в фиолетовый больше похоже. Отлично, у нас есть все ингредиенты. Почему ничего не произошло? Смотри, начинается. А -а -а. Вот это он, мистер... Возможно, у него была аллергия. Я наконец-то освободился от этого... Это путешествие, казалось. Что? Что? нас нет ты взял да ты просто потом... я не позволю тебе я в любом случае что-то там что-то там что ж хорошая игра нет мы должны пойти за ним это картина Шо? Давайте только где А не штука. У нас то Я правда понимаю. Ты... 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 Ты что он может? Я разница. с ними? Давай скорее. А зачем игра? Тебе не весело? Ой, они это не знают. Просто я имел... Пока выставить? Уже их и нет. Туда, где я смогу... Что за план? Тот, который... Что... Давай наугад на тут четыре, пять, шесть, четыре, пять, шесть, Странно четыре, пять. пять, четыре, четыре, пять. Может, что набійця зараз все решений? Дайте щось просте просто на витайме. Ножик і це. Для цього нам потрібно. ножик на вот он ножик, что ножика выставит то получается в нас висим 6 3 8 6 3. наоборот висим 6 3 Але в нас нам потрібно щось таке, щоб було. Книжка і це. Книжка і тут до дорівнює... 5, є. П'ять. Три один. 1. три один. Окей. Окей, пять, три, один. Пять, три. Один. Ні. тоді. Три п'ять один. Три пять один. Хм. Три один, п'ять. Ску... Окей, я поняв. Нарешті. Черепушку потребно вставить. Пистолет черепушку. Пистолет тут, а черепушка тут. Yes. Три, один, пять. Три, один, пять. Нарешти. Ведь мира ха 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 ха. Ой, план. Не так ли? Повтори еще раз, не вот тут я увидел. Это Прощай, там его. Прощай, Ратус, Сейчас. Хм ай, а як нам це зламати тіп? Можливо, я зможемо ніткою. Тиратор ми зробили. А як це виглядає? Що? Что застало? хе <laughs> Я хе как вылетает нет. земля про... Прав... Ну, куда они делись? Вот выход. Шарлок, я сейчас попаду. Держись, Вася. рука нет я говорю это что нахуй проклятые мы не можем вас взять что мы не можем взять вас что -то я не понял что за дела Миру, на, на. Что нам делать? Что нам делать? Я ушел много дней, раз за что Короче, нам что-то надо делать. Не знаю, что. Как это летаете? можливо, ми можемо щось зробити? Що Окей, окей. Чесно скажу, це сама странна гра, що я грав тільки Ви не можете зняти люк. с правой стороны стены, на что насчет левой стороны? Отправ... Отправляйтесь в объектную библиотеку, подкуртируй и ударьте люк. Это крышка люка не хочет. Так крышка мира. Вот так. Это было не так уж. Вперед, мистер Холмс, прыгайте. Я не вижу ничего. Конечно, было бы слишком. Что? Ты Конечно, нет. Да прыгай, ты вы уже! Ну что ты такое? Ну прыгай ты вы. Куда вы? Я ще такого не бачив. Звісно, все розуміє, що це гра, але. я ще такого відомства не бачив. І що нам потрібно скажете ви зробити? Хм. Стопе! Стопе, у нас є люк ще досі? Жижливо, ми можемо... Что Странно. На другой стороне есть, ну, прыгайте. Это она пас. Тут ничего не Хорошо, теперь она уже Да не я уже поехали, Let's go. Вы уже разбираетесь с самим там Багента секрет. Все. Ладно, всем пока. С вами я был я, Платон Сантелик. И встретимся в следующей серии. Всем пока!